Малоизвестные факты о кошках. Несмотря на то, что кошки – одни из самых распространенных животных, живущих рядом с нами, мы не перестаем удивляться их талантам и специфическим особенностям. И топ малоизвестных кошачьих способностей открывает. Факт первый. Умение пить морскую воду. Все дело в том, что почки кошки могут фильтровать соль и использовать очищенную воду для гидратации организма. Факт второй. Кошки – хитрые манипуляторы, и это именно они дрессируют нас, а не мы их. В ходе исследования ученые выяснили, что с помощью мурлыкания и урчания кошки управляют своими хозяевами, буквально получая желаемое с помощью природной хитрости. Один из звуков, который они научились издавать, это фактически подражание звукам той же частоты, на которой плачут младенцы. Факт третий. Рисунок поверхности носа кошки уникален, как отпечаток пальца человека. Возможно, рано или поздно производители продукции для наших питомцев воспользуются этим свойством. Хочешь выйти наружу? Пушок на выход, а вот шарик останется дома. Факт четвертый. Жираф, верблюд и кошка – это единственные животные-иноходцы. При ходьбе у них идут сначала левые ноги, а потом правые. Такая ходьба гарантирует скорость, проворство и тишину. Факт пятый. Отдел мозга, отвечающий за управление эмоциями, у кошек почти не отличается от человеческого. Внешне мы, конечно, разные, но у людей все же есть очень много общего с кошками. Мы мыслим по похожим шаблонам, обладаем краткосрочной и долгосрочной памятью, и у нас практически идентичные отделы головного мозга, отвечающие за контроль над эмоциями. О других интересных фактах из мира животных вы можете узнать на нашем сайте. Обязательно ставьте лайк и подписывайтесь. И смотрите нас. С вами был iLike.pet.